Добрый день. Это прекрасное место озера. Было тоже коррупционно взято в аренду, не согласовано между собой. Сейчас хотят на этом месте еще и построить многоэтажку. Парковочные места ну, умный человек не может себе вразумительно понять, где здесь будет парковка. Либо будут сушить озеро, либо будет в парке стоять озеро. Новоселкам нужен парк, нужна прибрежная зона, нужна зона отдыха. Потому что детям реально, кроме как бегать по улицам, там где машины бежают ямы, гулять негде. Местные депутаты, местные депутаты лоббируют вопрос одного застройщика, который нет состязательности, никто не соревнуется в тендере, потому что есть подозрение, что это коррупционные договоренности, в котором включены, по всей видимости, откаты, более чем потому, что очень сильно лоббируется этот вопрос по строительству. Ну, чтобы не повторяться, конкуренции нет, на сайте размещено не было. Людей вводят в какую-то оману, потому что люди многих вещей не понимают и считают, что обещания застройщика, которые, как показывает практика, сыр в мышеловке, никто никогда не выполняет. Спасибо, мы будем бороться и не дадим загадить этот прекрасный поселок. Спасибо.